Показываю видео, что такое конвекция в моем камине. Чугунная топка уже разогрета. Вот снизу одно отверстие. И вот слева еще одно. И вот холодный воздух поступает снизу, а теплый выходит сверху. Это решеточки у меня еще и открыты полностью. А если их перекрыть, и вот там есть основной дымоход, а справа и слева от дымохода два отверстия. Уходят трубы теплого воздуха на второй этаж. Вот одна пошла, и вот вторая. Вот они так выходят. Одна, вторая. И пошли по комнатам. Сейчас посмотрим, как там. Жалко, я пирометр не купил еще. Вот в одной комнате выходит вот так вот труба. И чё? Вот он, теплый воздух. Такая конвекция. Естественная. Никаких не надо вентиляторов. Воздух прет. Я думаю, эта комната будет достаточно неплохо нагреваться. Вот вторая комната. Ну, здесь без имитации. Но, поверьте, теплый воздух идет. А третья комната у нас будет обогреваться теплом основного дымохода. Тут тоже тепло, ого-го. Вот так. Вот что такое конвекция теплого воздуха.